Что мы берем с собой в поход для того, чтобы разжечь костер? Помимо обычной зажигалки либо спичек, я всегда держу про запас огнива. Потому что зажигалка может замерзнуть, выйти из строя, спички могут промокнуть и так далее и тому подобное. Огниво не боится воды, не боится мороза, либо каких-то других погодных условий. Им всегда при определенном навыке можно разжечь костер в любую погоду. В дождь, ветер, без разницы. Поэтому всегда в запасе походника есть такая штука, как огниво. Самый простой труд, который можно найти в лесу, это береза и береста. Воспламеняется такая штука очень легко, практически как бумага, а порой даже лучше. Дает очень хорошее пламя, очень горячее, что позволяет и долго горит, что немаловажно. Что позволяет успеть зажечь какие-то щепки, маленькие веточки и разжечь костер. Сегодня мы разожжем костер при помощи ножа и огнива. Для этого нам потребуется сделать площадку ровную и сухую. Я вот сделал лист бересты. Подготовить щепки, которые мы будем поджигать от небольшого огня, который у нас появится. И в качестве трута мы будем использовать бересту. Она легко воспламеняется и дает очень хороший огонь. Что делаем? Собираем бересту в кучу, укладываем крошим немножко огнива. Мелкая стружка при попадании искры воспламенится, и так больше шансов разжечь костер. Далее мы проводим ножом по кремнию и высекаем искру. Появился огонь. Подкладываем мелкие дровишки. И затем уже более крупные. Костер готов.